Может нарушить крепкий и здоровый сон? Храп. Сколько неприятностей это акустическое явление доставляет родным и близким храпящим. Сколько фельетонов написано об этом забавном явлении. Однако, чего ж тут забавно? Храп, оказывается, представляет серьезную угрозу для самого храпящего. Храп является одним из симптомов заболеваний, целой группы заболеваний, которые ограничивают поступление воздуха в дыхательном пути, так называемое дыхательное расстройство. Храп – это только симптом, это не болезнь. Если самые простые формы храпа доставляют неудобства окружающим, то самые тяжелые, их обозначают термином апноэ, могут довести человека до летального исхода. Мягкие ткани ротоглотки полностью перекрывают доступ кислорода в легкие, и человеку приходится просыпаться, чтобы была возможность дышать. Выясняется, что наиболее подвержены этому заболеванию мужчины в возрасте 35-40 лет, склонные к ожирению. Почему их больше, чем женщин, ученые пока не знают. Есть несколько предположений. И одно из них, то, что мужчины испытывают больший стресс, чем женщины. Именно вот в этом возрасте, в возрасте 35-40 лет. Плюс имеется избыточная масса тела у мужчин чаще, чем у женщин. Плюс они курят чаще, употребляют алкоголь чаще, чем женщины в этом возрасте. Что приводит к тому, что резко снижается тонус мышц именно в этой зоне. Так что зрителям, а особенно мужчинам в указанном возрасте, следует повнимательнее присмотреться к себе. Не повысился ли ваш вес, не стал ли беспокоить храп? Не тянет ли вас в сон днем при чтении, просмотре телепрограммы или за рулем? Все это может говорить о том, что вы склонны к расстройствам дыхания во сне. А вообще, много ли таких людей на земном шаре? В 2003 году было закончено мультицентровое огромное исследование, которое охватило 15 различных стран мира, в которых находились лаборатории по изучению таких дыхательных расстройств, и охвачено всего было около 500 000 пациентов. И было выяснено, что распространенность этой болезни составляет 24% в людской популяции. Практически каждый 7-й житель Европы имеет дыхательное расстройство во время сна. Что же делать, если храп вас беспокоит? И с чего начать? Лучше всего с обследования, которое называется полисомнографией. Полисомнография – это метод диагностики, основанный на том, что в ночной период времени мы фиксируем множество биологических сигналов с тела человека и записываем их в виде кривых. Черная кривая вверху показывает насыщенность крови кислородом. Зеленая ниже – сердечная деятельность. Еще ниже красная кривая показывает остановки дыхания во время сна. В данном случае это запись сна больного, которому всего 33 года. Фактически пациент за 8 часов сна, если посчитать все эти паузы респираторные, не дышит 4-5 часов. Так есть ли спасение? Можно ли лечить людей, страдающих нарушениями дыхания во время сна? И каким будет такое лечение? Сводится такая терапия к тому, что в ночной период времени, когда такие коллапсы максимально выражены у больного, больной самостоятельно в домашних условиях проводит вентиляцию легких с помощью носовой маски. То есть на нос пациент одевает специальная масочка, она очень комфортная, удобная, под которую компрессор нагнетает воздух под избыточным давлением, тем самым стабилизируя верхние дыхательные пути. Врачи считают, что нарушение дыхания во время сна – это болезнь 21 века. И способствует ей малоподвижность или гиподинамия, ожирение, которым страдают сегодня многие, и, наконец, стрессы.